Ну уж во всяком случае не на то, чтобы поджигать себя. Это, по-моему, реакция болезненная, нездорового человека, психически нездорового человека. Поэтому надо вызывать скорую помощь и гасить ее всеми способами, какими возможно, пока она не обожглась. Наверное, так. Я бы на это никогда не пошел. Ну, наверное, на обращение, на, так сказать, свою позицию высказать, на обращение в прессу, может быть, на разговоры и так далее. Ну, как, есть депутаты, к которым можно обратиться, есть журналисты, к которым можно обратиться. Ну, с моей точки зрения, вполне эволюционными, мирными методами можно решить любую проблему. Но уж поджигать себя никому никак не рекомендую. Мне кажется, проще написать какие-нибудь письма в нашу Думу, в адрес президента и так далее, потому что поджигать себя — это только себе вредить. Ну, моя подруга пробовала, лучшая подруга, вот по поводу своего дяди у них тогда. В квартире было прописано больше людей, чем по площади, и когда родился еще один ребенок, соответственно, его не прописывали. Ничего, вписали, потом нормально все разрешилось. Она тогда несколько раз писала. Смотря что это за проблема. Но, как правило, если... Я просто не знаю сейчас, о каких проблемах именно вы говорите. Вот, но я думаю, что большинство проблем можно решить как-то своими силами. Вот, а то, что нельзя, не факт, что власти тоже это решат. То есть я думаю, что у властей достаточно проблем и так. Вот, у нас Россия страна сложная, сложные отношения с другими государствами, поэтому как бы все проблемы, 100% проблем решить они не могут. Я не могу на них надеяться, что как бы они 100% решат. Ну, сомневаюсь, что я готов идти до края. То есть я скорее сам буду решать свои проблемы, чем буду идти на какие-то крайние меры. Не знаю, поджигать я точно не буду, но, наверное, все-таки как-то обращение в письменном виде. Ну, добиваться как-то, но поджигать себя точно нет. Не знаю, привлекать, наверное, прессу к этому делу, потому что других вариантов нет. Наверное, точно так же выходить на улицы, на акции протеста. И, может быть, даже, не знаю, пойти на голодовку. Нет, не пробовала. Ну, наверное, готова. Ну, наверное, что-то, как бы это сказать, довели человека до состояния такого, что дальше уже некуда. А знаете, когда заяц, он бежит, да, а потом он лапами бьет. И он бьется очень сильно. Вот как бы мы думаем, что заяц, он такой трусливый парень, да. А он бежит, а потом как лапами даст, волки отпугиваются. Мне не надо привлекать к себе внимание. Я вполне довольна сейчасшним режимом. И меня все устраивает. Для меня только плюсы в нынешней ситуации в стране. Например? Я пользуюсь всеми благами цивилизации, всеми благами того, что предлагает сейчас власть. Я учусь на бюджете. Начнем с этого. И как зовут? Чем занимаетесь? Я студентка, меня зовут Мария. Я пользуюсь всеми благами цивилизации, всеми благами того, что предлагает сейчас власть. Я учусь на бюджете. Начнем с этого. На что я готов пойти? Даже на чем можно пойти? Ну, наверное, какое-то благо дело бы, наверное, скорее всего, сделал, чтобы привлечь внимание, не поджигая себя, конечно. Ну, строить начал бы что-нибудь, качать что-нибудь. Ну, церковь, скорее всего, наверное, начал бы строить. И просил бы. Ну, скажем, церковь, да, скорее всего, начал строить. В планах такое даже есть у меня. Я себя поджигать точно не стал. Наша власть никогда ни на что внимания не обращает. Тебе там просмотров добавить? Это еще глупости. Поджигай, не поджигай. Ну, поджигать я себя точно не буду. Ну, я, скорее всего, задам вопрос там по интернету, там по связи какой-то, там что-то типа этого, да. Ну, поджигать это, это просто грешно прерывать жизнь, данную Богом. Традиционным методом. Опять облить эту женщину и поджечь. А кого еще поджигать? Не полицейских же. Лично или общественно? Ну, лично не знаю, я не сторонник крайних мер, общественно, наверное.
пикет какой-нибудь, на улице выйти, покричать там что-нибудь, только не заберут. Нет, я думаю, на такое не готова, потому что власть наша вряд ли что-то увидит. Но поджигать себя не стоило. Я, чтобы услышали меня власти, ни на что практически. Я думаю, что это бессмысленно.